Самолет, выполнявший рейс по маршруту Лондон-Куала-Лумпур, экстренно приземлился в Баку. Капитан самолета авиакомпании Malaysia Airlines запросил экстренную посадку в международном аэропорту Гейдар Алиев в связи с внезапным ухудшением состояния здоровья одного из пассажиров, у которого случился сердечный приступ. Самолет приземлился в аэропорту в Баку в 6:25 по местному времени. Пассажиру была оказана медицинская помощь и принято решение госпитализировать его в одну из медицинских клиник Баку.